Мы сняли рейку с Subaru Forester, 2008 год, рейка с электрическим приводом. В ней проблемка, вот здесь вот втулка разбита и очень-очень сильно стучит правая сторона. Сейчас мы будем это все разбирать, снимать, немножко покажем видео, как разбирается, как снимается. В ютубе, конечно, это уже озвучивали люди, но мы решили тоже снять, дабы для себя и для, может, кто-то еще посмотрит нас и последует нашему примеру. Сейчас мы снимем тяги рулевые с наконечниками и будем дальше разбирать уже электрические части. Пока все. Так, мы сняли концы на рейке и вот показываем, почему стучит рейка. Вот этот люфт, его не должно быть. Это центр вала. Мы выворачиваем в другую сторону руля, в какую не было. Уже этого люфта нет. Видишь? Вот центральная часть. Вот. А вот выворачиваем. Нету. Это означает, что зубчатая часть посередине Просела. просела. Выбитые зубчики. Вот по краям нету. С центра. А вот Понеслась. есть. Дальше. Правая, это у нас левая сторона, что касается. Теперь правая сторона. Здесь стоит втулка опорная. Она тоже имеет люфт выбитая. Вот общая картина. С левой стороны люфтит, с правой стороны люфтит. Потому и стучит рейка. Сейчас мы будем ее разбирать, эту реечку. Точить сюда новую втулочку. А здесь постараемся отрегулировать до такой степени, чтобы просто убрать как можно больше люфт. И при этом, чтобы она не закусывала. Ну, либо замена вала как стопроцентная альтернатива. Ну, если так совсем. Вал тут будет дорогой. Все, пока все.